даже не сильно летит.
Давай. Глянь.
Заказывай. Лавочка, Егор. Что девочка? Ну да, ну. Полтора часа, час там 120. А если 2 часа, по 100, блядь. Я уже, хочешь не хочешь, я уже 2 часа все равно занимаюсь. А ну те же яйца вот. А так Домой захватывай. Вообще не там були і такі дуже-дуже.
нікого не вижу, щоб хтось. Мам, хорошо? А, він закритий. Да. Пойдем туда, Мака. Я не знаю, у меня они, понятно, Ты знаешь, нет, мам, вот в пятницу с Пашей Вначале потом мы нет. А я чувствую, что я заболеваю выходить. И я в пятницу. Вот он где-то было. Григория Андреевича.
что, видели?